Вот, короче, плывет такая лягуха. Жаба? Лягушка по озеру. Рыбак сидит, ёпта. Че, клюет, что ли? Ну, тихо, тихо. Да нет, нихуя не клюет. Дальше плывет, такой расслабленный. Тихо, тихо. Еще рыбак сидит, конечно. Клюет, что ли? Не, нихуя не клюет. Дальше плывет, плывет, плывет. Рыбак сидит. Че, клюет? Тихо, тихо, клюет. Да мне похуй, я здесь плаваю. Пиво. Водка дает. Пока Игорь вообще не клюет. Вот она, рыбалка. Одна какая-то дура клюнула. Прям аж выпрыгнула, ёпта. Показала, ёпта, бля, что, бля, я клюну. Я здесь. Здесь клев есть, да? Да есть просто. Ну, стесняется пока. Ну да, ближе к вечеру. Сейчас пока мелочь. Там, где баня.